Всем привет, ребята, с вами я Алиса, и вы на канале Лиса Котик. Сегодня я снимаю с Галокотиком. Ну, типа так это называется. Да. Так. О, они думают, что это не Ольга Бузова. Слушаю. Привет. Это никак не забыла? Окей, Как давайте же мы. забудешь? Да, конечно. И потом мне тебе все уши прожужжало. Хочешь встретиться? Давайте спросим Галокотиком, что будем делать. Уже бегу, давайте марафет. К тебе Калинин хоть на край света. Только черт без боится, и встреча отменяется. Нет, ее не будет. Но будут другие официальные лица. Так, Какие что будем делать, Галокот? Что тебе нужно? Только ты и журнал для регистрации. Все, поняла. Букет и кольца не забудь. Жених. Итак, дорогие мои, объявляю вас мужем и женой. Жених может... Повторовай. Зрители. Так, сейчас поздоровается. Помешала торжеству. Я не знала. Вы вставайте меня приехали. Я не за этим пришла. Степан Снегов признал свою вину. Ох, это ночь. Почему все отключаются от игры? Спасибо вам, Вера. Это лучший подарок для нас. Да, не думаю. А зачем вы приехали? Так и не хочет. Можно было и позвонить. Я... Как сегодняшний день, и опять простой геймплей будет. Просто самый обычный геймплей. Ну, давайте я... Вот Галиночка. Хотя, помнится, в прошлый раз ты довольно. Галокот что-то думает. Я вам не нравлюсь. Я не буду скрывать. Ты не хочешь. Что перестань? Все эти ваши поцелуи, внимание, это хорошо, но есть дом. На нем дети будут. А их нужно кормить. Ирина Васильевна, успокойтесь. Покормлю как-нибудь. Что это? Студенческий билет. Не хочешь, как хочешь. Настоящий. В переходе купленный. Не хочешь, как хочешь. Подтвердят. Ой, господи, я же совсем забыла. Никого не носу надо. Тогда... Может, я с тобой? Зачем? Не надо, поболтайте. А мой накормили надо, чтобы не стоит. Так, Ирина Васильевна, я не собираюсь всю жизнь зарабатывать кулаками. Получу диплом юриста, начну работать. И дочь ваша с голоду не умрет. Ну, жизнь покажет, как оно будет. Видела, как Макс убегал? Он готов был разорвать все. Мама, каждый день решает родители.
тоже буду баловаться. Кира, достань. Это моя подруга Ульяна. Я очень рад. Любимая фраза. Так. Сынок! Печка! Ну ладно, давайте тут постараемся. Привет. Как хорошо, что ненавижу больше этого дурака Ивана. Он не дурак, Ниха. Он страшнее. Здравствуйте. Здравствуйте. Добрый день. Никуда без нашей полиции. Ну ладно, я ухожу. Я в этот день сюда каждый год прихожу. Это было мое первое дело. Как я ухожу? Я ухожу. Во. Прости, друг. Не стал бы чемпионом. Какую? Потерпите, я быстро. Короче, уже не буду ждать. Дорогу. А вы закупаете, я не могу. Секундами. Ладно. За последний раз я накопила 100 798 монеток и 2117 кристаллов. Они сильно снимают только... Все некоторые сказали, что они гемни. Ко мне такие гемов. А глыбе многое хочется. Снова мои кости. Не знаю, кстати, гемов мне. Закончено. Вариация дела. Продолжайте, Карина. Ваши тяготы поэзии. Геймов называется. Я называю не гемов, а кристаллами. Ну, не знаю, как они такие. Холодную железку. Продолжу сегодня помогать Хочется. зрителю. Злом свой спрятать. Например, буду охотиться на поляных лисицев. Что ответить? Давайте на вот так. Вариация дела. На 15 буду. Что я не против. О, блин. 73% молока и сливок. А во мне цельные кедровые орехи. Игнат! Извините, что я не мог выпустить прошлый раз про петуший ролик. Просто YouTube что-то залокало, не знаю почему. Извините. Так, сейчас потише сделаем. Она очень хочет вас видеть. Не нужно сказать вам что-то важное. Оля, я скоро вернусь. Так, что-то... Вот.
Отлично. Этим летом классный контент будет с вами даже за городом. Супер приложение АТВ. Спутниковое ТВ, онлайн-кинотеатр Кион, интернет и связь всего за 650 рублей в месяц. Готовьтесь, уже готов. Вы придете в Пошебан и скажете, это 100 тысяч. И мы дадим вам карту мир. Вы добавите. Пам-парам-пам-пам-пам-пам-пам-пам. А вы нам. Я не хочу кредит, как у всех. Мне нужны деньги и все. И мы дадим вам карту мир. Где вы Вот будете смотрите. иметь всё. Взяли 100 тысяч, и отдали по 3 месяца. И у вас снова 100. А кэшбэк у вас есть? Прошу я. Кэшбэк у вас есть. Ответил вы. На карте мир. Совсем другой банк. У меня почему-то никакой подписчики у меня нету почему-то. Наверное, я плохо снимаю. Ну, ничего. Надеюсь, такую. Что, задание выполнено, что ли? Ой, серьезно. Хопана, хопана. Уи, уи, Девушка, уи. Потельница. Слезы разочарования. что случилось? Опять дурацкая реклама. Не любила никогда. И долгожданные слезы счастья. Я такая счастливая. Мне кажется, такой счастливой никогда не была. Дорога в пустоту. Смотрите в воскресенье в 12:00 на киноканале «Русский бестселлер». Так, ладно. Я сейчас скоро вернусь. Собирай манатки, у нас дело полностью где-то. Окей. Извини, я в вас. Что так? Продолжим дальше записи. Женился я на Ульяне. Так. Каймановые черепахи сильно обнаглели. Хорошо. Тогда мы будем. Так. Только знай, братуха. Женитьба. Давайте. Одна из самых больших ошибок На 17-м. совершать. 19-м. Вообще сильный какой. Поехали. Тебя зовет. Так. Нужна кайману черепахи. Не зовите его там. Уи. Здесь обычно, так, обычно. Любой срок так или иначе заканчивается. Я подумал, на улице. Что дальше? Понял? Надо что-то менять. Начал читать. Занимался прямо в камере. Поступил в дистанционное высшее. И вот, скоро диплом получаю. Уи. Что дальше? Космос! Уи. Ну кому куда? Можно и в космос, почему нет? Я считаю, главное верить в свои силы, возможность нормально жить, любить, обеспечивать семью и никогда не Так, бояться. Я вот хочу что у нас свою практику, пацана? помогать невинно осужденным. Планы большие, но я верю и знаю, что все Вот получится. кайману черепаха. Учитель, пора собираться в школу. Так не хочется от тебя уходить. Ням-ням-нявшки. Юбка слишком короткая. Только не позволяй старшеклассникам пялиться на тебя, да и чувствуешь, будет подрывая. Доброго здоровья,
Би. Уи. Ведь встреть кабинет. Ай, ай. Кольца станьте. Вы. Би. Вообще ко всему готова. Несмотря на то, там судебное заседание ходатайства, суд вынес постановление о снятии судимости с Калинина Игната Игоревича. Отлично. Декабристка моя. Я тебе сегодня сделал костяк. В следующий раз тебя вообще вырублю, понял? Держите меня с севера, этот филяк миллионер какой-то. Только знай, я задумки свои, если что, горло там. Помни об этом, помни об этом. Что у нас дети? Вот не дети, вот они. О, какой-то баг. О, какой баг. Вы полетели обратно в портал. Так. Тут. Так вот, продолжу. Я не буду ясельцы. Все, отставка. Чего? Ты глухая, нет? Я сказал отставка. Все правильно пошло. Ладно, пойду в боевой Сибирь. Вот тот, кто, потеряв большую часть серых клеточек, счастлив до нашего майский. Учитывая скорость движения, расстояние от родника, все они могли быть того. Бэ. Не ширяйтесь за рулем. Ничего в этом хорошего нет, ребятушки. Ну а вот официально признанный рекорд, который описан в медицинском журнале Lancet. Некий француз преспокойно живет с 10% мозга. И даже трудится на госслужбе. А ведь об этом говорили еще власти. Мы Заметьте, у Грибоедова несчастье. Господа. Горе от ума. Или вот Булгакова. Никакой головы не требуется. Самопишущему костюму отлично справляться с ответственной административной работой. Да что там классики? Сама природа намекает, что мозг — это еще не есть жизнь. Вот медузы живут без мозгов уже 500 миллионов лет. Успели пережить за это время. Пусти головокружение. Да, чтобы голова отражала. Это пунктов о утверждении списка кандидатов, которые представят партию на выборах в Государственную Думу, который уже 19 сентября. Вот только что лично выступающий делегаты президент Путин предложил, что вот в пятерку представителей федерального списка Единой России вошли глава Минобороны Сергей Шойгу, министр иностранных дел Сергей Лавров. Прям профиль. Я тоже хочу 30 уровень. Вы все крикивать, то есть убивать. А давайте попробуем убить этого. Получаем надо бой. Опыта не видит? Он так. В смысле? Он реально сильный. Это прежде всего партия социальной направленности. Об этом говорят законопроекты, которые вы вносите. Поддерживаете на федеральном и региональном уровне. Один из важнейших приоритетов – это поддержка семей с детьми. Мы последовательно выстраиваем здесь целую линейку адресных мер. Так, с 1 июля, как вы знаете, начнутся выплаты на детей от 8
до 16 лет включительно, Так, которые чекпоинт растут машину. в неполной семье. Ну, по-разному в жизни бывает. Но есть маленький человечек, есть ребенок. Мы обязаны поддержать. Предусмотрены Так. помощь мамам, которые находятся в сложном материальном положении. Также будет повышен размер оплаты больничного по уходу за ребенком младше 8 лет. Подробности ждем, ну а сейчас наш обещанный материал о том, что же за российский правительственный самолет летел в день саммита Путин-Байден Окей, на запад, а в тыл, на восток. Итак, речь Вот идет один о способ, подразделении инспекции как предприятий, стать. Первый. которые по Если санкциям вас убивают, к саммиту России-США, то вы слетаете, не представили то, как они дрыгайся. санкции преодолели. Ну, посмотрите на это профиля. Владивостоке, Комсомольский на Амуре, Иркутске и Красноярске провел главный пассажир этого самолета, вице-премьер Юрий Борисов. Хавана, смотрите. Но все же не Вот все. это был Так, белый наша способ. Байкало-Амурская магистраль. Дай мне большой палец. Только посмотрите, какая первозданная красота. Центр Так. Сибири. Вот, это первый способ летать. Я сейчас покажу второй способ, Ну что, как это точно летать. за отроги? А посмотрите, что Вот это так вот. блестит за спиной. Уи! Догадались? И со собой вылетать вы хотите. Озеро Байкал. Готово. Вау, Это только смайлик. начало Байкала, вот уж только Ангара. Смайлик, смайлик, смайлик. Чё, 600 километров. По площади это Второй соответственно способ. европейский Вы подпрыгаете и выйдете из игры, нажав на эту кнопку. Вот так вот. Прыжок, выход. И вот и все. воды один Байкал, Россия. Надеюсь, вам понятно. Если непонятно, то вы нубы. Хе. Мичиган или Онтарио? Ну ладненько, ребята. Ну что, российские Был, просторы всех был победит опять всегда. геймплей. Всем спасибо за просмотр. Ставьте мне лайки, пишите мне комментарии, ставьте мне лайки, подписывайтесь на мой канал. Всем удачи и всем пока-пока.